утреннее умывание. Утром все умываются, и котики тоже. Вот какой балет у нас. Маркиза Няше спинку помоет. Да, Няш? Да, Няш? Все, уже готов ко сну. Сказочка перед сном, и Няшек спит. Ну что, Маркиза, чистый он уже. Что ты там уже вылизываешь? Уже чистый он. Да, да. Все. Чистый малыш. Будет спать. Будет малыш спать. Да, Няшек? Все. Няша спит.